Яке место в часом может окуповать ворог. Я не знаю, как вас порадовать здесь. Для меня это та область, которая, по моим ощущениям, сейчас не вернется точно к нам. Ну, извините. И карты вовсю, вовсю просто. Вот сколько, и сколько мы Прошлой недели смотрели, да? Вот они. Вот первое интервью с тобой, как раз, у меня. И карты опять намекают на то, что, обратите внимание на юг. покровск Покровском, но под Шумок они могут еще сейчас. Ну, Херсон... по идее, да, да. Ну, смотри, Тускубков — это просто юг. Мы, не, мы сейчас не оговаривали конкретно какая-то область, но Тускубков в связи с тем, что это водосховище может показывать, да, этой картой, скорее всего, это Харсонщина. Ну, такое. Башня Давай. падает на Покровск. По карте проверить Запорожский напрямок, Херсонский, Донецкий, да, нет, то есть это точно не донецкий напрямую. Это либо херсонский, либо запорожский. Все. То есть два варианта, только. И херсонский, и запорожский. И то, и то. Просто понимаешь, мы много не знаем. Нам много чего не показывают, много чего не рассказывают в новостях. Так. Вот, Поэтому не удивляйтесь, когда карты показывают вот это. А вам другое говорят. Хотя уже ничего другого никто и не говорит. Уже все говорят, что такое. Даже новости пишут. Сложная ситуация очень. Так, а попущи, пожалуйста. Честно, я уже думаю, может, действительно нам показывала тогда не Запорожскую область, а Покровск во сне. Помнишь, когда русские заходили, оккупировали? Вот я уже об этом думаю. Вот. Там люди просто говорили, что Покровск. Тогда. Промышленный город. Помнишь, там еще заводы какие-то стояли? Так вот, же есть промышленный город, да, Покровск? Правда? А Донечина, в принципе, такая. Ну да. Как я и подумала, что там заводы точно Донечина. Так, скажите да, нам, Сейчас интересую, да, я спросила, говорю, покажи направления, которые их интересуют. Три направления, тройка мечей, три направления. Юг это вот прям, ну вот юг, солнце, это юг, это прям первое но ну, топ для них считается. Карта смерти падает, это вот это про Запорожскую область, уже, потому что карта смерти там станция, понятно, почему карта смерти падает, да? То есть я просто понимаю так. Пятерка мечей падает это территории, которые находятся ближестоящие, то есть это те, которые при кордоне. Опять-таки, пятерка. помнишь, мы когда-то, когда в эфир выходили в начале года, мы говорили, что это либо Сумщина, либо Днепропетровская область. <связано> Третий фронт, так называемый, про который мы тоже много раз говорили. Сейчас, это новости выходить начали потом про Днепропетровскую область. Сейчас, все-таки, э, Сумщина, либо Днепропетровская по наступлению. Сумщина карта шута пустая, видишь сразу. Угу. Смотри, все равно, видишь, по Кубков падает, по эта это карта ребенка, я тебе говорила. Я спросила, типа, по фронту. Тут карта шута, типа, сумщина пустое, это не то. Ты дорогешники больше, да? По Это что-то новенькое. Фронт, которого еще не было, вот он, Петровщин. Карта Луны. Пока непонятно, как это сделать. Скрытое что-то. Там что они мучат сейчас. Но вот это, видишь, колесница падает перевернутая пока. Не вот так, а вот так падает. Они не знают, что делать. Но они, вот третий фронт, это вот этот вот. Насколько успешным он будет? Вот хотела спросить только, что... Сейчас я возьму игральный...

Успешный для кого же? успешный для русаков. Покажите мне. Так, так. Ну, падает тус кубков с десяткой, как бы. Но, скажем, так, смотри, карта, если бы бы выпал бы сейчас, я бы трактовала по-другому бы немножко. Я черв... Мне кажется, что пока это все пустое, все равно. Ну, для нас покажите. які Ка? карти для нас падают на ДПСкую область? По наступлению Россия. так посмотрим. Ну и дев'ятка пика падает, но пока валет пиковый. То, что я говорю, пока оно пустое. Но оно є у них, в мозгах, не знаю, в проекции. Вот оно. Пока оно пустое, все. На третій фронт. Ну, не хотят, да. Хочеться вірити в те, що таким воно і залишиться, мається на увазі порожньому, але будемо спостерігати за цим детальніше. Зараз відбулася інвакурація Трампа. Зрештою, як позначиться на Україні? Що відбуватиметься, що очікувати? Тому що прогнози досить різняться. Ну, а які випроси конкретно просто я ж не знаю, спрашувати. Так, у вас припиниться допомога Україні? Ще раз, Ще раз? Чи не припиниться допомога від США Україні? Зараз тимчасово призупинили це. Остановили ти говориш, да? Так, він взяв зараз на 90 дип паузу, щоб США взагалі не підтримувало поки жодного. Призупинив будь-який зараз. Так от финанский... обіцянило це действиє. Воно особливо не трактувалося, йому треба час з усім розібратися. Ну, карты показывают, типа, что пристановлено, да, тут падает. Так, а дальше что? Ну, дальше вот солнце падает с девяткой кубком, нормально показывает. Пока, да, десятка мечей падает, пока так. Не отшельник, типа, они, ну, отшельник, да, то есть они по... То, что про оккупацию мы говорили. Абстрагировались просто от всех сейчас. Может, по правилам, типа, это, я не знаю, как там в Америке. Нет, это Йокоса быстро. А почему? Сейчас спросим, почему? Почему? Ну смотри, опять-таки, это пустое действие, тут карта шута вот падает, видишь, отшель. Просто нужно ему было. То есть это его личное какое-то, да, действительно, решение. Просто они сейчас думают про свои проблемы, то есть они абстрагировались. Я думаю, это временно. Пустое, шут падает все равно. В дальнейшем Украину поддерживать будет Америка. Ну все равно, видишь, вот солнце падает, шестерка Пентакли, император. Ну да, вот оно. Чи відбудеться цього річ перемовини? Между Украиной, Россией и, возможно, третьей стороной США. Пока видишь, падает чудо. Конец какие-то разговоры об этом, я думаю, пойдут с февраля, вот, с весны, с марта, возможно, да, вот уже карта влюбленных здесь падает Паш Пентакли. То есть какая-то информация поступать будет про переговоры, или какие-то там, по крайней мере, типа обещания, или что-то уже какие-то будут намеки на то, что вот, может, все-таки давайте. Это, это Видишь, солнце. Или весна, или лето вообще. Солнце это ну, теплая погода. Но Давай март дадим. Я думаю, що вже там кітажмьотки пойдуть. Ну, солнце сонце падає чіплей період времени одразу показывает. Так, будемо тоді далі за цим більше дивитися. Mm -hmm. Зараз у мене ще були від глядачів деякі питання, які стосуються теж Дніпра. Mm -hmm. Ти говорив про те, що будуть спроби йти, чи є вирогідність того, що може бути окупація міста Нікополь Дніпропетровській області. Я пока не вижу. Для того, смотри, что карты показывают. Пока нету никакого похода, вот шестерка мечей, восьмерка мечей, нет движения. То есть, когда уже движение какое-то начнется, что-то туда уже можно смотреть. Пока карты типа, ну почему какое движение нет? Ну какая купаться? Нет ничего здесь.